Всем привет! И сегодня будет обзор на вот такой вот слаймик. iTangle Wow слайм. Также сама я еще у нее заказывала вот такой вот слаймик розовый. Делала обзор. Кто не видел, посмотрите. Также сама она разыгрывала слаймы, и я выиграла слайм. Вот такой вот очень красивый. Давайте приступим к обзору. Самое еще она мне с собой дала активатор. Открываем. Вот я его достала. Ой. Тут такой вот красивый шармик. Сейчас покажу какой. Такая вот ракушечка. Тут даже добавлена слюда. Золотистая. Да, ребят, тут золотистая есть слюда. Также сама тут такие вот бусинки. Еще добавки ракушки. Так, вроде он не разгустился. Или чуть-чуть совсем. Он хорошо тянется и зеркалит. Также само там такие блесточки еще добавлены. Он все-таки чуть-чуть разгустился, потому что прилипает к рукам. Сейчас я его загущу. Вот у меня прошлый остался активатор. Сейчас мы капельку добавим. Все. Надеюсь, хватит. Он уже начался пузырить, потому что он прозрачный, кристально. Так, перемешиваем этот активатор. Так, ребят, я уже этот слайм загустила. Кстати, вот его шармик. Ой. Ракушечка. Он кликает, тянется в пленочку и хрустит. Главное, чтобы его не перезагустить. Все, вот он теперь не липнет. Он кликает, тянется, хрустит. Зеркалит. Очень крутой. Мне нравится. Такой же, как вот этот. Очень похожи они по дизайну с ракушками, шармиком и по текстуре, потому что это тоже клир. У нее очень классные слаймы. Мне нравится у нее заказывать. Она, кстати, моя одноклассница. Вот. У нее часто бывают розыгрыши. Ну, как часто? Не очень, ну так. Бывают розыгрыши. И вот я выиграла розыгрыше вот таком вот на слаймик. И она мне его дала бесплатно. Так что спасибо всем за просмотр. Всем пока. И до следующего обзора.